Сказка про веления и хотения. Всем ведомо, что как поймал Емель-то в речке щуку, так работать и бросил. А вот почему у нас другие мужики работать не хотят, это никому не ведомо. Щукины дети. Здравствуй, свет мой Емелюшка. Это ты, Маруся. Че пришла-то? Так это... Забыл ты меня совсем. Не заходишь. Вон, а, только на печи лежишь. Ничего не делаешь. А что делать-то? Вот как поймал я щуку волшебную, так мне своими руками делать ничего не надо. О, дрова. Топор сам нарубил. А воды теперь-то ведра принесут. Вот скажу им, ведра, по щучьему велению, по моему хотению, ступайте на речку, и они пойдут. Погоди, Емелюшка, а как же я? Одиноко мне. Зашел бы ты хоть разок. Угу, знаю я тебя. Сначала разок, потом еще разок, потом еще. Так это, соскучилась я вся. Ой, ну ладно, ты, Маруся, ступай домой и жди. Все, уже иду, уже пошла. А когда ждать-то? Скоро. Эй, ведра, значит, вы как с речки возвращаться будете, так это, на обратном пути к Марусе загляните. По щучьему велению, по Марусиному хотению. Ну, короче, сделайте все, что она там попросит. А я устал, чего-то. Еще посплю. Дурак. Дурак ты, Емель. Дубина ты стаиросовая. Как есть. Дубина. Слышь, Миля, ты им хоть скажи, чтоб коромысло с собой взяли, чё ли. Ага. Без коромысла-то они всю воду расплещут.